О, шах, унаследовав отчий престол, над краем огромным ты власть приобрел. Покорен народ, нет богаче казны. Чего не хватает владыке страны? Войны! Мне бессмертная слава нужна, а слава властителя — это война. Не знаю я равных себе под луной. Владеть мне предстало всей ширью земной. Ты будешь владеть всею ширью земной. Зовусь я Тулат, я бродячий певец. Из Мазандарана я шел во дворец, чтоб к солнцу приблизиться хоть бы на шаг. Бродячий певец хочет петь тебе, шах. Равнодушный хвалам и дарам, повсюду я славлю свой Мазандыран, а вечно цветущую юную весну.
богач, там никто не грустит, там всюду парча золотая блестит. Там девы прекрасные, храбрые мужи, кто там не бывал, тот не тешил души. Спасибо, певец. Вышло время пирам. В поход я отправлюсь на Мазен-Беран. Я знаю, это дивов могучих страна. Но все ж предо мною склонится она. Нельзя этот замысел мудрым признать. И все же послушно безмолвствует знать. О подвигах предков моих ты слагал прекрасные песни. И в них не солгал. Я предков отважных во всем превзойду. И новую песню об этом я жду. Пусть древо цвело и плоды принесло, но если гнездится в нем тайное зло, и ствол и листву оно станет точить, и нечем от этой беды излечить. И корень сгнет и обрушится ствол, подобных немало встречается зол. Коль сын изменяет дороги отца, печального ждать остается конца. Презренный слепец, замолчи, не лги! Признайся, тебя подкупили враги? Я правду припомнить тебе помогу. Да где же признание твое? Ну? Я лгу. Эй, чашу побольше, покрепче вина. Войны я хочу. Значит, будет война. Владыку хулить — это грех. Но страну он губит, толкая на эту войну. С посланием к Залю отправим гонца. Кавуз почитает его как отца. Пишу я от витязей, храбрых в бою. О, Заль, вся надежда на мудрость твою. Пиши. Владыка Ирана задумал поход. Откуда живым? Ни один не придет. Пиши. Не жалко себя нам, но родину жаль.
Пиши, скажи свое слово властителю. Заль. Давно уже гиф тебя ждет вороной, и пусть все невзгоды пройдут стороной. О, Витязь, тебя я узнал. Ты Рустам. Где помощь нужна, ты являешься сам. Спешу я к Зальзеру, отцу твоему. В стране угрожает беда. И к нему за мудрым советом послали меня. Так что же ты медлишь? Скорей на коня! Ты видишь, кто мчал тебя к зале, мой гиф? Не конь быстроногий, а мерзостный див. Ударь же! Рази поскорее из плеча! Мечом? Нет, мой гиф, не унижу меча. Рустам, я за рану свою отомщу, и где бы ты ни был, тебя отыщу, отыщу. Спеши, о мудрейший, развязка близка. Вот-вот в злой поход выступают войска. Коня!
и подайте походный кушак. Должно быть, меня не послушает шах. Еще не познавший коварство судеб, он так своенравен и в замыслах слеп. Но все же подам ему добрый совет. Коль примет, отчизну избавит от бед. Будь счастлив, иранской земли властелин. Будь счастлив и ты, о седой исполин. В глазах твоих мудрых я вижу печаль. Поведай, что к нам привело тебя, Заль. О доблестный шах, откровенную речь дозволь мне из плена молчания извлечь. Ну что ж, говори. Я узнал, что в поход на Мазандаран твое войско идет. Страной этой правит волшебник Идив, себя колдовством от врагов оградив. Народ не одобрит того, кто пойдет в подобный бедою грозящий поход. Ты древо взрастишь, где созреют потом людские проклятия горьким плодом. Опомнись, не делал подобного встарь из предков твоих ни один государь. Что, предки мои? Мне они не пример. О том, что Кавус я. Забыл ты, Зальзер? Пока я в походе, с Рустамом вдвоем останься и правь в государстве моем. Прошу я о помощи. Если же мне откажешь, то знай, все равно быть в войне. Не прав или прав ты, но... Ах, добрый Зальзер, как хотелось бы мне на миг очутиться в далекой стране, где нас никогда не настиг бы Кавус. Владыкой он быть недостоин, клянусь.
Отец, одного я никак не пойму. В поход не позвал меня шах. Почему? Рустам, в этом странного нет ничего. Боится, что славой затмишь ты его. Так на небе ярко сияет луна, но солнце взойдет, и погаснет она. старый млад, пусть жизнь не лишит его острый булат, пусть чела пылают. Меня радует взор хваленого царства, конец и позор.
Неожиданно двинул Иран огромное войско на Мазандеран. Повсюду пожары, в крови вся страна. О, див, неужели погибнет она? Тебя об опасности предупредив, взываем к тебе мы о помощи, див. Не бойтесь, навеки запомнит Иран дорогу кровавую в Мазандеран. На войско спустилась внезапная ночь! Скорее отсюда бежать надо прочь! Проклятое место! Как жалок ваш страх! Врага и в потемках развеем и в прах! Сражаться мы будем в кромешной ночи! Мы слепы! Пусть зоркими станут мечи! А если во тьме в стан войдут, о, Кавуз, коварные дивы! Замолкни! Ты трус! О, витязи! О, витязи, стойте! Умерьте свой шаг! О, витязи! Просит об этом ваш шаг! Пусть даже смерть меня встретит в пути! За вами готов до конца я идти! Зальзер Рустам! Зальзер Рустам!
Я печальную весть от шаха Кавуса спешу вам принесть. Что с ним? Он в плену и твердит день и ночь, что только Рустам ему может помочь. А что с его войском? Печальный конец. Разбито. Отец, я в путь отправляюсь. Нет, сын, погоди. Зря спешащий нелеп. Ты видел, как войско погибло? Я слеп. Так, может быть, мальчик поведает вслух, как это случилось? И нем он, и глух. От страха язык отнялся у него. От страха оглох он. Не троньте его. Постой-ка. Ведь я любовался не раз агатом его удивительных глаз. Теперь же они зеленее травы. От страха глаза изменились. Да вы о шахе подумали б. Время идет. Неужто напрасно Рустам он ждет? Сын, это ловушка. А ну за плечо тряхни-ка мальчишку. Покрепче. Мечом. Мальчишку. Мальчишку? Так бей по слепцу. Но воздух рубить не пристало бойцу. Исчез хитрый Дейв. А иначе, увы, Рустам, не сносить бы тебе головы. О, горе! Сомнений в тебе зародив, без промаха действовал мерзостный див. 100 раз мне на дню умирать от тоски, не зная, где сын, ускакавший в пески. Рустам, див солгал, обманул тебя он, и войско на месте, их шах не пленен. Где ложь, а где правда, узнаю я сам. И только своим я поверю глазам. О, горе! Без промаха действовал див. Скачи и вернись, тех врагов победив. Прощайте! Прости меня, старец. С младенческих лет я знаю тебя. Ты великий поэт. Рустам, мне приятна твоя похвала. Тебя я узнал. Похвала не хула. Недаром премудрость по свету летит, что с меда похвал никого не мутит. Таркан. Погоди, помолчи. И хлеб ведь не сразу печется в печи. Скажи, ты правдивым был в жизни всегда? Скажу я неправду, ответивший да. Поэт я, и сказки мое ремесло. Старец, тебя не туда понесло. К чему заниматься словесной игрой? А сказка правдивее правды порой. Я лгал, и льстивые лживые песни слагал за тем лишь, что правда, смешавшись с толпой пустейших словес, но оставшись с собой, до шаха дошла. Если это вина... Она не твоя, хоть постыдна она. Другое, мой друг, я хотел бы узнать. Ты можешь ли правду из сердца изгнать для низменной цели, для зла, чтоб беда и смерть ликовали? Я? Нет, никогда. Ты лжешь. Я сейчас тебя к правде верну. Так войско погибло.
И шах наш в плену, томится в темнице, обманут судьбой. Вчера... Мы вчера не встречались с тобой. Поверь мне, Рустам, заклинаю добром. Вчера ты хромал, и сегодня ты хром. Рустам, ведь старик я, и в долгом пути натер себе ногу. Позволь мне идти. Напрасно пытаешься сбросить аркан. Тут был бы бессилен и сам Ахриман. Но кто ж, коль не ты к нам вчера приходил в обличии твоем? Что ты скажешь мне? Див, хитрейший Тулат, ты ударом прямым навеки Рустам его сделал хромым. Он мстит за себя. Так сними же аркан. О нет, все еще не распутан обман. Рустам, отпусти. Я устал. Отдохни. Отведай лепешек, быть может, они вернут тебе силы. И мальчику дай, голодному пища, что сытому рай. Не ест он? Стоит и молчит. Почему? Набился песок, видно, в глотку ему. Сними же аркан. Нет, довольно. Вдвоем теперь мы поскачем на рахше моем. Ты лега как дым, невесомее, чем пар. Что делать? Я высох, уж очень я стар. Сними же аркан. Нет. Что ж, воля твоя. В пути разберемся, где правда, где ложь. Так Мазандарана, владыка могуч? Он туча, подобная тысяче туч. Гроза, что таит в себе тысячи гроз. Что грозы? Всего лишь вода вроде слез. Он гасящий солнце, таинственный мрак. Кто мрака боится, тот просто дурак. Всегда после тьмы наступает рассвет. И только прекраснее кажется свет. Не сразу. Сначала во мраке ночном, повеяв холодным мохнатым крылом, страх скользко коснется тебя, а потом к тебе припадет он морщинистым ртом и кожу прокусит, и в кровь попадет, и вмиг тот, кто витязем был, пропадет. Довольно. Ты голову мне не морочь. Наступит рассвет, как недлительно ночь. Иди вы не властны над нами, коль страх мы сами пред ними не носим в сердцах. Я прав. Да, хвала твоим мудрым устам. Но сам себя можешь убить, ты, Рустам. Из тварей, живущих на свете, кто нам всех ближе по сути? Ты знаешь, Рустам? Ну кто? Обезьяна? Есть ближе. Ну, слон, в нем сила и ум сочетались. Не он. Так может быть, конь? Нет. Ну кто? Скорпион. Паук этот свойством одним наделен. В хвосте его яд, смехотворный герой. От злости он сам себя жалит порой. Себя, как врага, он в затылок разит. Удар, и, глядишь, сам собой убит. Как в этом похож человек на него? Знай, примешь ты смерть от себя самого. Как мог ты сравнить из-за внешних примет бездушную тварь с человеком, поэт? В безумстве слепом бьет себя Скорпион, а я человек, я умом награжден. Мне разум поможет, как истинный друг, неверного шага избегнуть. А вдруг тебя подтолкнут? Кто? Хотя бы Тулат. Ему твоя гибель услада услад. Он глуп. Ошибаешься, очень умен. Он трус. Нет отважнее с давних времен. Ты хвалишь его? Только правду любя. Ты хвалишь его так, как хвалит себя. Храбрец твой, Тулат. Что за грубая лесть? Чего же он скрылся? Боится? Он здесь. Он здесь и не здесь. Он везде и нигде. В сыпучем песке и в текучей воде. Он всюду, где люду от бед не уйти. Не хочешь, а встретишь его на пути. Найдешь, где не ждешь ты его, Рустам. Но долго искать. Я искал его там, где думал найти. Где же он? Позади. Где? Хватит со мной, Тулат, не шути. А ну-ка, с коня!
Тулат! И в помине здесь нет Тулата. Я только старик, я поэт. Сними же аркан свой и меч убери. Да кто ты? Тулат или нет? Говори. Молчишь? Что ж, проверку устроим мечом и голову напрочь тебе отсечем. Коль сразу умрешь, то сомнений нет. Хоть будет тебя мне и жаль, ты поэт. А если неспешно отправишься в ад, страдай и корчась. Ты див, ты Тулат. Да я не Тулат. Я поверить бы рад. А что же в пути ты болтал, как Тулат? Болтал, ну и что? Я поэт. Каждый раз я тем становлюсь, про кого мой рассказ. О диве. Я див. А герой. Нельзя не увлечься подобной игрой. Я сладость и горечь. Я правда и ложь. Я груда сокровищ. Я ломаный грош. Я все, в чем душа моя хоть бы на миг. Но зря я с людьми говорю напрямик. Должно быть, природой устроено так, что каждый поэт и умен, и дурак. Он сущность явлений постиг, но о ней помалковать было б намного умней. Ну ладно, поэт, я с собой пошутил. От шутки твоей я остался без сил. Но все же проверку продолжим сейчас. Всю правду откроет нам цвет его глаз. Красны, как пустыня. Сумел ты создать его из песка, так пускай же опять он станет песком. Ну, что скажешь, Тулат? Ты мне ненавистен. Я этому рад. Так что же ты медлишь? Убей! Ты о чем? Убить? Я убью тебя, но не мечом. Глупцов убиваю я смехом, Тулат. А ты ведь глупец. Так при чем тут Булат? Ты выболтал все, что хотел я давно про дивов узнать. И теперь мне смешно. Они не страшны мне. Ах, вот как? Тогда сразимся. С тобою. Не стоит труда. С младенцем, бойцу. Да к тому ж, впереди дела поважней. Ты свободен. Иди. Беги, испаряйся. А встретишься вновь. Твой меч окуну я в зеленую кровь твою с наслаждением. Запомни. Рустам, ты помни о том, что убьешь себя сам. Как глуп ты, хотя и скользишь, как змея. Я здесь и не здесь. Ты глупец, а не я. Хотя ты меня и оставил без сил, я страхом ужасным тебя поразил. Пускай не боится Рустам никого, он будет бояться себя самого. Так значит, никто мне не страшен. А сам Рустама Рустаму в обиду не дам. Хозяин наш, див, нас обрек на труды, велел накачать нам побольше воды. Работай, не то все умрем, как один. Ни капли не даст для питья властелин.
Как странно. От солнечных жарких лучей расплавленным золотом полон ручей. И все же струя его льда холоднее. Эй, Ракш, погляди! Что-то движется в ней. Ты видишь, как будто бы множество глаз из влаги изменчивой смотрит на нас. Ах, просто на солнце играет струя. Тебе безразлично все это, но я... Мой Ракш, ты встревожен? Но чем, не пойму? Что здесь не по нраву коню моему? Так вот отчего встрепенулся ты вдруг. Почуял степных легконогих подруг. Славный мой конь, мне понятен твой пыл. Но я не хочу, чтобы ты позабыл, что силы для битв мы должны поберечь. Ах, Витязь, какая постыдная речь. На вид поглядеть предо мной молодец, а силы ты тратишь, как старый скупец. Откуда взялась ты? Шатер мой, вон там. Пойдем. Не раскаешься, храбрый Рустам. А? Чего ты желаешь? Красавиц, вина. И девы найдутся, и чаша полна. Не время утехам, старуха. Поход зовет меня долг. И мой шаг меня ждет. Зачем о сражениях думать сейчас? Отдать наслаждению можно хоть час. Но кто ты? Я сводня. Но сводня из тех, кто дарит блаженством сладчайших утех лишь знатных. Сейчас меня ждет сам султан. К нему я невольниц веду караван. Ах, прекрасны они. И сама я была не хуже. Я бы ночку с тобой провела. Ну, ты старуха. К тому же порог какой-то скрываешь. Шагни-ка разок. Ха-ха! Хромаешь. И сильно, бедняжка. Ай-яй. Я тут оступилась слегка невзначай. Да-да уж, конечно. А ну где мой аркан? Постой! Да взгляни же, пришел караван. Вот девы, любую из них выбирай, и вмиг пред тобою откроется рай. Нашелся аркан. Он все время на мне висит, а не вижу. Я словно во сне. Но все же очнусь я и знай наперед. Тогда по-другому беседа пойдет. Рустам, не спеши. Хочешь, весь караван, так сладок любовной утехи дурман. А хочешь, хоть 100 караванов придут прекрасных невольниц. Не справится тут и сам Ахриман. Не хочу. Погоди. Ты этих не хочешь. На ту погляди.
Видение дивное. Кто ты? Ответь. Молчит, как песок, как зеленая ветвь чинары, как воды в пожаре зари, как звезды в ночи. Дочь моя, говори. Привет тебе, Витязь. Похожа твоя негромкая речь на журчание ручья. О, кто ты? Звезда? Или, может, луна? Или солнце? Как имя твое? Тахмина, Еще повтори. Тахмина. Тахмина. О, в мире под луном такая одна. Твердить твое имя я 1000 раз готов. Но каков, дева, цвет твоих глаз? Да, я разгляжу их. А, впрочем, постой. Хочу необычной твоей красотой, мой редкий цветок, насладиться сполна. Очей не подымет, послушна она. А все же каков цвет чудесных очей? Встревожена ты, но открой их. Ручей. Ты множество струй. Или струйка одна, но ты из ручья создана, Тахмина. Мой Витязь, твой взгляд угрожает бедой. Была ты водой, снова станешь водой. А ты-то куда? Ты еще мне нужна. За плечи тебя я встряхну, Тахмина, и быстрый ручей потечет веселей. На землю ни капли, смотри, не пролей. А все же мне жалко расстаться с тобой. Прощай и прости, мой ручей голубой. Смотри, не пролей. Все же капля одна осталась. Не может быть вся Тахмина. Или часть Тахмины. Это даже страшней. Ресничка или ноготь. Но кончено с ней. Займемся теперь поставщицей услад. Ну что же, игру проиграл ты, Тулат. Я Лейла. Ах, вот как! Без долгих речей я суну тебя для проверки в ручей. И если ты сразу отправишься в ад, потоплено сводня. А нет, ты Тулат. Ну, Див, сознавайся. До самой зари ты будешь пускать и пускать пузыри. Лейла! Так буду макать, пока ты не умрешь, или правда не скажешь мне. Лейла я. Ложь! Ну да, я Тулат.
опять победил. Какой тебя смерти за то, что вредил мне столько подвергнуть? Мечом? Не могу. Уж больно ты мерзок. Пожалуй, сожгу. Костер разожгу. Ну тогда? Что тогда? Опять тахменою не станет вода. Ха-ха-ха! Нашел чем пугать! Да пойми, что нужна мне дева живая, а не тахмена. О нет, ты навек полюбил тахмену. Коли жизнь мне подаришь, ее я верну. Ты хочешь, Тулат, чтоб я долг позабыл, топя в наслаждениях свой воинский пыл? Где хворосту взять мне? Зачем? Для костра. С тобой, наконец, мне покончить пора. Коль ты благороден, меня отпусти! Я дважды тебе попадался в пути, и дважды меня победил ты, но три раза прощают нам богатыри! Ты прав. Да, обычай такой у нас есть. Ты свободен. Иди. Исчез он. Я здесь. Я здесь и не здесь, но с тобою всегда та сущность, которой всегда лишь вода. Измучает витязя жажда одна, чье имя несбыточное — Тахмена. Ни ночью, ни днем, ни к чему мне она, твоя Тахмена. Тахмена, Тахмена. Смеется, как будто. К чему твой скал навеки застывшего смеха? Сказал когда-то нам всем в назидание мудрец, кто скалится вечно в улыбке, глупец. Что так веселит тебя? Может быть, то, что буду я тоже ничто и никто? И также с усмешкой встречу того, чей путь — повторение пути моего? Покой обрели здесь 100 000 бойцов, детей нерожденных 100 000 отцов. Быть может, они не блистали умом, но ум проявился в потомстве прямом. И, может, нашел здесь печальный конец
еще нерожденный великий мудрец, который бы раньше, на множество лет, открыл людям тайны звезд и планет. А может, здесь спит величайший поэт? Он умер, еще не родившись на свет. А может быть, Витязь, что в бедственный час отчизну бы спас. Как он нужен сейчас. Вот сколько несчастий приносит война. Кто скажет, откуда берется она? На этот вопрос я ответить могу. Узнать тебе истину я помогу. Так знай, что задумал все это Тулат. Где двое дерутся, там третий лишь рад. Надеясь на то, что ослабнут от ран в сражениях Мазандаран и Иран, Тулат их столкнул. Пусть шатается трон, его я займу. Для того я рожден. О, плут, ухитрился и в череп ты влезть. Проклятый Тулат, признавайся, ты здесь? Я здесь и не здесь. Я везде и нигде. Но где появлюсь я, там быть и беде. Вон облако движется по небу к нам. То Мазандарана, владыка Рустам, с тобой он расправится. Пусть грянет бой. Но будешь в бою ты убит сам собой. Быстрей твоих молний, мой преданный конь! Ты тратишь пустую небесный огонь! Эй, Див! Лучше витязем ты обернись, чтоб честно сразиться со мной! Оглянись! Вот я или ты. Но сойди же с коня, ведь конному пеший в бою не равня. Иди же поближе. Все те же черты. Ты видишь, о Витязь, что я — это ты? Да. Правду я вижу, со мной ты схож. Не. Схож ты со мною. Я правда. Ты ложь. Ха! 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 Рустам, это я! Ха! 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 Вот проверка моя. Кто первым уронит свой меч, тот не я. Ха!
Влад, провалилась затея твоя. Рустам побежден, но не я. Ну как тебе эта печальная весть? Ты слышишь меня? Да, я слышу. Я здесь. Я здесь и не здесь. И клянусь я собой, еще проиграешь Рустаму ты бой. Не ложный Рустам, настоящий Рустам. В кровавом бою поразит тебя сам. Каус виноват в том, что с нами беда. Чей топот я слышу? Кто скачет сюда? Тебе показалось. Работай. Не то разгневаешь дива. Не смеет никто перечить ему. Но постойте на миг! Прислушайтесь! Скачет к нам конь напрямик! Я знаю, Рустам на могучем коне! Я верю! Спешит он на помощь ко мне! Вы слышите свист? Он знаком мне! О, шах! Свист плети хозяина в наших ушах! Прощай же! Нет сил! А что делать? Ведь ты виновен, что наши желудки пусты. Что мучит нас жажда! Что жалит нас плеть! Тебе никогда не поверим мы впредь! Довольно болтать. Ну-ка все по местам. Прощайте же, див уже рядом. Наш славный властитель вернутся. Вот он. Зайди же по мне, о владыка, на трон. Пришлось нам несладко. Но все ж под конец до нас снизошел всемогущий Творец. За это восславим его, как отца. Отважный Рустам стал орудием Творца. И высшей награды достоин Рустам. Но прежде я витязем верным воздам. Ты, Гиф, был алмазом терпения в плену. Теперь я тебе доверяю казну. О, туз!
помогал ты надеяться мне. Так будь же опорою трона в стране. Шах-Кауф! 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 Что это за шум? У дворцовых ворот. От счастья смеется и плачет народ. Он хочет увидеть тебя, потому шумит. В чем же дело? Пойдемте к нему. Мой друг, ты не весел? Скажи, почему? Мечтой ты как будто пленен. Да, в плену нахожусь у мечты. Не властен свободу мне дать даже ты. О чем же мечтаешь? Скажи, я отдам полцарства тебе, коль захочешь. Народ почитает тебя и твой род. В нужде и печали живет наш народ. Ты многое сделать бы мог для него. Да был бы я шахом, я прежде всего... Прости. Погляди, у фонтанов она. Она? Кто она? Ты о ком? Тахмина. Прости меня. Был бы я шахом, сказал и странно смутился. И сразу сбежал. Мчался стрелою, как будто хвала ничто для него. Или, может, мала? А может, все дело в престоле моем? Он мне намекал. Да, нам тесно вдвоем. Легка ты, как серна. Откуда ты? Чья? О, Витязь! Твой голос не голос ручья. Лицо мне свое покажи. Схожу я с ума от догадок своих. Немыслимо трон поделить на двоих. Чего же он хочет? Присвоить мой трон? Народ его любит, но верен мне он. А впрочем, что верность? Она как вода меж пальцев сочится, и только беда нагрянет, глядишь, уже нет и следа о тех, кто был верен. Идет он сюда. О, шах, твоя мысль совершенно верна. Вам тесно с Рустамом и возле окна. В чести у народа ты меньше, чем он. Навряд ли двоих может выдержать трон.
Коль ты мои мысли сумел разгадать, быть может, совет ты захочешь мне дать. Что делать? Ну, скажем, Рустама пошли, мой шах, к рубежам Саманганской земли. Скажи, что оттуда вторжение ждешь. Неважно, что это, конечно же, ложь. Пускай он один отправляется в путь. Я понял тебя. Так спеши. Не забудь, о шах, победителем в битве за власть тот будет, кто первым сумеет напасть. Ведь древняя мудрость не зря говорит. Или шах убивает, или сам он убит. Ты против Рустама? Пристранный мне дан совет. Дорог сын, но дороже Иран. Дорог сын, но дороже Иран. Еще я тебя попрошу не гневаться, если я в чем поддержу Рустама. Все это для вида, о шах. От сговора нашего я ни на шаг. Ты лишь подмигни, чтоб напомнить о нем. Покоя не знать мне ни ночью, ни днем. Да, власть скользкий угорь, вертлявая тварь. С трудом ее держит в руках государь. Власть девка продажная, а не жена. Кто больше заплатит ей, с тем и она. И ныне, как прежде, нам жизнь говорит. Или шах убивает, или сам он убит. Но, может, Рустам и не думал о том, чтоб трон захватить. Как раскаюсь потом, вернейшего друга отдав палачу. Рустам, я спросить тебя снова хочу. О чем ты грустишь? Мне полцарства не жаль отдать, чтоб тебя не терзала печаль. Зачем мне полцарства? Владей так уж всем. Не щит, полщита. И полшлема не шлем. Не конь, пол коня. И жена не жена, коль только в мечтах к нам приходит она, как призрак речной. Нездоров он. Что с ним? Прости. Ослеплен я желанием одним. Владеть! Да, владеть, навсегда обладать. Как жаден ты, Витязь! Оставь же хоть 5 нам наших владений. Хоть четверть одну, хотя бы 8. Что там про жену твердил ты? Оставь, ну, хоть крохотный клин! Меня ты не понял, мой властелин. Я здесь говорил о владениях любви. Владениях, что сами владеют людьми. Открыл свою тайну тебе. Хоть о ней поэты сказали б намного сильней. Поэты, будь проклято имя, поэт. Поэт не скупится на скорый ответ. Владык поучает, как править страной. Все беды считает их кровной виной, но сеет лишь смуту, наносит урон видением свободы шатающий трон. Осудишь его, и на 1000 лет запомнят. Был шахом обижен поэт, но ни у кого не застрянет в ушах, что тут не поэт был обижен, а шах.
А если поэта посадишь на трон, то станет таким же владыкою он, и кровь будет литься, и меч будет сечь. Кто правит, тот власть свою должен беречь. Ведь истинно древняя мудрость гласит: иль шах убивает, иль сам он убит. Прости, я увлекся. Ты там про любовь мне что-то сказал. Но кипит моя кровь, когда о поэтах я слышу. Так вот, пора тебе, Витязь, от наших щедрот воздать по заслугам. Наш верный слуга Рустам в трудный час стал грозой для врага. Он спас нас от плена. Он родину спас. И я ему трон уступаю сейчас. Я твердо решил, чтоб на этот престол Рустам как владыка Ирана взошел. А сам я отправлюсь в пустыню, и там за вас помолюсь. Шах Рустам! Шах Рустам! Шах Рустам! Шах Рустам! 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 Шах Рустам! Шах Рустам! Рустам! Шах! С дороги, горластый, живот твой прими. Я думал, что дело имею с людьми. Глупец, за язык невоздержанный свой, я, видно, теперь заплачу головой. Решение твое удивит весь народ. Ведь есть же пределы для царских щедрот. Чем хочешь, Рустама, шах, награди. Но только на трон за себя не сади. От этого будет средь знатных разлад. Престол не подарок, не старый халат, не звонких динаров тугой кошелек. Что скажут потомки? Был шах недалек, страну погубил он. Что скажет народ? Что скажет народ? Что скажет народ? Народ — это губка. Нажмешь — отдает все то, что впитал. Лишь покрепче нажми. И все-таки как не считаться с людьми? И губка народ, и кремень. На удар он искрой ответит, и вспыхнет пожар. Вспыхнет пожар. Подальше в пустыню отсюда уйду. Написано, видно, мне так на роду. Ну что ж ты, Рустам, поднимайся на трон. Я шуткой обидной твоей удивлен. Ты шах, но пойми, что ты шутишь с грозой. Тебе не прощу я. Иди же. Ну, иди.
Нет, стой! А может быть, прав был Зальзер? Небесам в сравнении со мной не угоден Рустам на троне. Я родом древнее, чем он. Он воин, и только. Я шахом рожден. Он должен сражаться, а я управлять. Не лучше ли снова мой трон мне занять? Награду иную, мой верный Рустам, со временем как-нибудь я тебе дам. Сейчас же отправься туда, где Иран уперся границей своей в Саманган. В защите границы нуждается. Сам без войска. Ты справишься с этим, Рустам. Ты понял меня? Все я понял давно. О шах благороднейший и заодно о шах благодарнейший. Кроме того, богат Саманган. Покори мне его. И тоже без войска. Конечно, один. Так подвигов больше свершит он. Твой сын. Но снова война, снова кровь надо лить. Что делать? Без крови нельзя победить. Ты понял меня? Все я понял давно. О шах милосерднейший и заодно щедрейший из щедрых. Ну что ж, я иду. Так видно, написано мне на роду. Я верен был долгу всегда своему, но вынесу сам приговор я всему. Казнить! Тех, кто гонг отливал. Мудрый Заль. Все сделал я так, как ты мне подсказал. Ну вот и граница.
тобой вдвоем, мой Рахш, ни одну мы здесь ночь проведем. Ни тигр, ни дракон, ни Турана войска в Иран не пройдут. Но какая тоска без дела бродить. Раньше к нам хоть Тулат заглядывал. Див этот, право же, клад. Неправды и правды лукавая смесь. Будь здесь он, уж я не скучал бы. Я здесь. Я здесь и не здесь. По частям или весь могу я предстать пред тобой. Только взвесь заранее все хорошенько. Тулат, с тобой побеседовать буду я рад. Я знаю, ты враг мне. Я друг? Нет, ты враг. Однако, поверь мне, случается так порою, что если враги не глупцы, сведут они все же с концами концы в беседе. Так кем пред тобою предстать? Будь ныне собою, беседе подстать. Но это строжайший наложен запрет. Так дивом нельзя. Появлюсь как поэт. Он мне надоел. Ну а как поводырь? И это уж было. Может, визирь надменный и важный? Ну, хочешь, купец, прекрасный делец. Или лучше писец, он тайны чужие хранит. Или мудрец, все знает. Явлюсь, наконец, как певец, коли в музыку умное слово облечь. Гораздо умнее покажется речь. Я вижу, тебе не по нраву певец. Так, может быть, лучше кулачный боец? Не хочешь бойца? Пред тобою скопец. Не хочешь скопца? Пред тобою скупец. Не хочешь скупца? Будь же честен со мной. Ты хочешь, чтоб стал я... Чтоб стал? Тахминой. О, это прием, запрещенный в борьбе. Я шею сверну ей. Вернее, тебе. Да, кстати, сказал ты, что можешь предстать предо мной по частям. Могу. Если хочешь, я стану ногой, прекрасной, таинственной девой ногой. Не веришь, Рустам? Гляди, я нога, и легка, и стройна. Теперь я затылок, а вот я спина. Тебе ни о чем не напомнит она. Гляди. Прекрати. Предо мной тахмина сложилась из этих частей целиком. Ты, видно, считаешь меня дураком. Беседовать мы собирались с тобой. И если согласен... Согласен. Так в бой! Скажи, что такое народ? Народ — это сброд. Толпа обезьян, что на подлость идет. Послушно тирану. Так что есть народ? Да, сброд, если он за тираном идет. Но если за правду стоит он горой, стремлением к свободе горит, он герой. Скажи... Подожди. Что-то хочется пить. На, выпей со мной. Угощу. Так и быть. Пей сам, если хочешь. Один? Это грех. Скажи, что есть смех? Для шута это мех.
Чтоб наперстника зла смешить, представляя козла или осла. Смех пятки щекочет, владыка хохочет, и смеха другого совсем он не хочет. Что смех? Бубенцы. Многоцветный колпак. Дурак. Но зато безопаснее так. И быть дураком — это вовсе не грех. И вовсе не глупо. Скажи, что есть смех? Да, смех — это мех. Что огонь раздувает? Тот самый, в котором бесследно сгорает все то, что ничтожно, и все, что надуто величием ложным, но вечным, как будто. Смех — молния разума, и без помех всегда расправляется с глупостью смех. Смех — банщик и врач, он совок и метла, следит, чтобы жизнь наша чище была. За что ж он им ненавистен? Была когда-нибудь грязи приятна метла, но тот, кто разумен и честен, из всех лекарств предпочтет очистительный смех. Так смейся, рассмейся Кавусу в лицо. Скачи, пока я попиваю венцо, хвати на дорожку, согрей свою кровь. Последний вопрос. Что такое любовь? Сначала ты выпей, а после, клянусь, всезнающий сегодня опять обернусь. О, с такой о любви говорить не могу, и пить не привык я в подобном кругу. Так к шаху вернись, ведь не ты, а Кавус смеется пока. Да, ты прав. Я вернусь. Ты прав. Я вернусь. Я вернусь и клянусь, заплатит за все мне коварный Кавус. Вернулся, за все расплачусь. Не вернусь. Боишься? Боюсь, что пока займусь я Кавусом, немедля войска на Иран пошлет через эту границу Туран. Глоти хоть немного. А если здесь яд? Мой храбрый, я вижу, ты страхом объят. Ну, хочешь, возьми мою чашу, а? Не пей, Рустам. Не пей, Рустам. Это кто? Поскорее убей лазутчика Шаха. Гонца. Не гонца, убийцу. Или ты не боишься конца? Он лжет. Шах велел мне любого убей. С кем будет Рустам говорить? Ты не пей.
Так за что же мы выпьем? А? Пора нам выпить с тобой за победу добра. Годится. Поскольку мое ремесло повсюду, где можно творить только зло. Но то, что вы злом, то добром мы зовем. Выходит, что мы за добро оба пьем. Постой. Отчего-то проснулся мой Ракш. Да спит он. Ну, пей. Напоследок уважь. Вот так ты должен быть хитрейшим в бою. Эй, ведь счастливый. Смотри, как я пью. Проклятый Рустам, это ты виноват, что влил себе в горло я собственный яд. Обман за обман. Обижаться смешно. Рустам, я тебя победил все равно. А в чем же победа? Не пил я вина с отравой твоей. Впрочем, мне не ясна и цель раздвоения. Убить себя сам я должен, коль верить твоим же словам. Ты, выпив, извлек из себя двойника. И был бы убит ты им наверняка. Но тостом своим ты мне сам подсказал, как мне отомстить тебе. Что я сказал? Ты выпить хотел за добро? Решено. Так пусть моей местью и станет добро. Оно посильнее меча и вина и яда. А что вместо них? Тахмина. А ну, убирайся! Ты здесь или не здесь? Да, здесь, как всегда я. Но здесь я не весь. Одна половина рассталась со мной, чтоб встречу готовить тебе с Тахминой. Ну вот, принялся за свое ты опять. А, делай, что хочешь. А я буду спать.
Рахш! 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 Все в мире так, хоть бейся в стенку лбом. То ты сидишь в седле, то ходишь под седлом. Шах? Надо признаться, что в этих боях ты, дочь, превосходишь меня. Снова шах? Шах шаху. Но пешки себя не отдам. Что это за шум? Что случилось? Рустам. Рустам из Ирана явился к нам. Он разгневан и страшен, как бешеный слон. Он всех раскидал. Но за что? Увели коня у него и до нашей земли следы довели. Я, дожив до седин, такого не видел. Пришел он один? Один. Но тогда нам не страшен, Рустам. Я рать из храбрейших немедля создам и против Рустама. Не надо, отец. Послушай меня. В этой схватке венец и трон потеряешь, коль правду твердят о силе Рустама. Был шах, будет мат. Как сына прими его. Ладно. Скажу, что слугам коня отыскать прикажу. Коль так с ним поступишь, уйдет он как друг. Но если, отец, передумаешь вдруг... Как сына приветим его. Созвать ко мне знать. А верно ли мы поступаем? Как знать? Голубка моя, ты дрожишь от чего? Сегодня впервые увижу его. До этой поры лишь в изменчивых снах. Ко мне приходил он, любимый шах.
Его облик в мечтах мне не ясен. Правдивы все песни о нем. Он прекрасен. Идем, нас увидят. Сегодня же в ночь к нему я приду. Как ты, шахская дочь? Пусть так. Я, быть может, себя погублю. Но это сильнее меня. Я люблю. И ты мне поможешь. О да, расскажу отцу все как есть. Это видишь? Сажу в тебя и в себя. О, голубка моя. Так ты мне поможешь? Со мной пойдешь? Ты счастье там ищешь, бесчестье найдешь. О чести своей позабочусь сама. Голубка, ну как нам пройти? Всюду тьма. Во тьме нам поможет свечи огонек. Вот этой. Уже припасла. На замок скорее запереть тебя надо. Не смей. Узнать не могу я, голубки моей. Свечу зажигай и идем, наконец. Постой. Ну? Сама я пойду? Твой отец убьет нас обеих. Об этом отец не сможет узнать. Ну, ты хочешь колец? Запястье? Бери. Все тебе я отдам. Веди же скорее туда, где Рустам. Кто хочет, тут пусть и ведет, но не я. Как ты смеешь ослиться, змея! Да я не прощу никогда. Ну, ударь. Ну, бей. Ну, убей. Все равно государь мне голову снимет. Свети, огонек. Будь мне путеводной звездой. Пусть далек или близок мой путь, но к нему приведи. Царевна, меня из себя пощади. Так мало, огонек. Но хочу, чтобы в нем любовь разгорелась огромным огнем. Свечой начинаем, окончим костром. Нет, нет, не пущу, заклинаю добром. Ну, дай мне подумать хотя бы. Не спеши. Ты знаешь, в тебе я не чаю души. На все для тебя я, голубка, пойду. Помедли немного. Быть может, найду я выход получше. Фу, бросила в жар. Так было спокойно, и вдруг на пожар. Позволь мне к фонтану пойти. Принесу холодной воды я. Пока что косу свою заплети. В беспорядке к нему ведь ты не пойдешь? Ладно, быть посему. Голубка моя, вот ты снова кратка. Скорее возвращайся, ночь так коротка. Ладно, ладно. Тише там, тише, дворец не буди. Я скоро вернусь, не волнуйся и жди. Ей ночь коротка, а мне жизнь коротит короткая ночь эта. Шах не простит, когда все узнает. Безжалостен шах. Не быть ли моей голове на плечах? Должна удержать я царевну. Хотя, что сделаешь? Женщиной стало дитя. Нет, нет, не пущу я ее никуда. Никуда. Никуда.
Ну да, никуда. Она так молода, прекрасна. Но это уже не твоя забота. И дальше все сделаю я. Пусть встретятся. Мне эта встреча нужна. Убийцу Рустама родит Тахмина. Ведь с ним плоть от плоти его вступит в бой, и будет погублен Рустам сам с собой. Сам собой. Сам собой. Я зло, я обман, но о себе и не вру. И тост поднимал я, взывая к добру за тем, чтоб Рустама сгубить. И притом добром этой жизни. Болтал он о том, что верит в добро. Я подстроил хитро. Все так, чтобы Рустама убило добро. А коль не пойдет это дело на лад, ну что же, вмешается снова Тулат. Нет, нет, я не выдам ее никому. А Шах, он старик, что за дело ему до страстной любви? Лучше я обману мужчину, чем женщину, чем Тахмину. К тому же я ее понимаю вполне. О, если бы в юности встретился мне такой богатырь. Ну, кому я нужна теперь? Будь же счастлива ты, Тахмина. Хотя головой заплатить я могу. Как женщина женщине, ей помогу. Да. С истиной, видно, философ был дружен. Где баба замешана, дьявол не нужен. Проснись. Это кто? Тахмина. Кто? Кто? Тахмина. Не то я проснулся, не то еще сплю. Увидись. Пришла я сказать, что люблю тебя я давно. Да, я знаю. С тех пор, как встретились мы у ручья. Ну, позор, так ты с ним встречалась уже? Никогда. И кровь в твоих жилах течет. А вода поведал об этом мне цвет твоих глаз. Да ты их не видел еще. Первый раз с тобой мы встретились. Выслушай. Прочь! Ты снишься мне чуть ли не каждую ночь. Творение Тулада, обманчивый сон, проклятье мое! Да о чем это он? Еще он во власти глубокого сна. Буди же его поскорей, Тахмина. Рустам. Убирайся! Ты слышала? Прочь! Как смеешь ты, дерзкий? Я царская дочь. Не выслушав даже, ты гонишь меня. Нет, видно, не сплю я. Ты кто? Тахмина. И знай, никому, кроме слуг и отца, о Витязь, я не открывала лица. Но ныне в поступках своих не вольна. Сниму покрывало. Гляди.
ты жизнь или сон? В тебе кровь или вода? Зачем ты закрыла глаза? От стыда. Ну, хочешь, открою? Ждать мне не вмочь. Так кто ты? Ручей? Или, может быть, ночь? Ночь. Твои очи черней, чем агат. Из мрака ночного коварный Тулат тебя сотворил в этот раз. Он в бреду. Ты выслушать можешь? Не то я уйду. Нет. Прежде тебя я за плечи встряхну, и в ночь я опять превращу Тахмину. Ах, как чудесно. Тряси же сильнее. Еще. Ну. Я, право, запутался с ней. Ты, значит, из плоти живой создана? Да, Витязь, я царская дочь. Тахмина. Нет, он не тебе предназначен, а мне. Я понял тебя. И поверь, Тахмине, и чести ее здесь ничто не грозит. Я вижу, что рыцарь со мной говорит. Так знай. О тебе я слыхала не раз. На дивную сказку похожий рассказ о том, что средь гор и лесов и полей ты бродишь один, охраняя людей. По первому зову готовы всегда любому помочь, с кем случилась беда. Еще я слыхала, сражаясь со злом, скиталец, ты не расстаешься с седлом. А мог бы, как шах припеваючи, жить в роскошном дворце. Что в бою сокрушить способен ты целое войско один. При этом останешься сам невредим. Что если бы ты захотел, ты бы мог и землю, и небо создать, словно Бог. Вот это уж сказка. Но верю я ей. И если ты хочешь, женою твоей я стану и сына тебе подарю. Давно этой страстной мечтою горю. Я сына хочу, чтоб гордилась я им, как сыном Рустама. Бессмертием твоим он будет. А ты? Буду знать, что жила недаром, коль сына тебя родила, который походит во всем на отца. Рустам, оттого я не прячу лица, что доли себе не желаю иной. А если решишь пренебречь Тахминой, я девой останусь тогда навсегда. Так что же ты, Витязь, ответишь мне? Да. Да, стану охотно я тестем твоим, коль счастье одно суждено вам двоим.
Ты кто? Просто див и бродячий певец. Проник без труда я сюда во дворец. Я здесь, чтобы воспеть новобрачных венец, который Рустаму готовит конец. Супруг мой любимый, ты больше не спишь. Скажи, отчего так печально глядишь? Мне сон снился тяжкой. Уже унесла заря сновидение прочь. Да, но зла, что сон мой навеяло, меньше не стало. Рустаму свой долг забывать не пристало. Я все поняла. Покидаешь меня. Когда ж? Как только разыщут коня. Нет в жалобах толку. Я счастье нашла в скитальце. Сама я на это пошла. Прости. Я отчизны единственный страж. Нет в жалобах толку. Найдется твой раш. Возьми. Оставляю тебе талисман. Коль дочь народится, украсит ей стан. А сыном судьба наградит. Талисман надень ему на руку. Да, но в Иран не шли о рождении сыном невесть. Почему? Не надо, чтоб знал я, что сын у нас есть. Ты имя рожденного тайной укрой. Почему? Пока все не скажут, что это герой. Пусть он свое имя прославит сперва. Тогда обрету на отцовство права. Тогда все покровы я с тайны сорву и сыном по праву его назову. Условие тяжкое. Выполню я. Ты слышишь? Я слышу. Мой Рахш. Мы коня найти не смогли. Сам явился он вдруг, и с ним его 40 прекрасных подруг. О, если хотя бы одна понесет от славного Рахша, в наследство приплод получит твой сын, чтоб во всем до конца он был от рождения в Рустама, в отца. Во всем от рождения он будет в отца. Смотри, как печально все 40 глядят. Ох, видно, что с Рахшем они не хотят расстаться. Что делать? Я тоже с женой хотел бы остаться. Но жребий иной сужден мне от века. Я счастье нашла в скитальце. Что делать? До этого я шла.